любит получать посылки? Я. Мы. Мы любим получать посылки. Вот эту посылку мы ждали где-то с обеда. Ее чуть было не доставили на чужой адрес. У нас, да, выслеживается навигационная система, где в данный момент находится водитель, который доставляет нашу посылку. И нам показывают, что вот он уже подъехал, мы видим, что он уже подъехал, выгружает и несет на чужой адрес. Я начала возмущаться. Говорю, куда ты несешь? Это, говорю, для такого-то номера. Он, да. Я говорю, а ты куда несешь? Он говорит, ну туда типа и несу. Я говорю, ты несешь, а? Что? Еще вопрос, что? А, он еще такой вопрос задает, что? Я говорю, да ты же не туда несешь. Он, я правильно типа несу. Я говорю, ты второй раз доставляешь нашу посылку уже не туда. С нами это второй раз случается за последние пару недель. Ну ладно, разговор сейчас не об этом, повозмущались и хватит. Да. Итак, что это такое? Дима достает, а я буду рассказывать. Это у нас камин, который электрокамин. У нас, в принципе, электрокамин есть, но он у нас большой. Сейчас мы вам его покажем, пока тут достают маленький камин. Вот, у нас есть вот такой большой камин, который мы иногда зимой, когда очень холодно, включаем дома. Для чего мы купили маленький камин? А маленький камин мы купили для того, чтобы попробовать пользоваться им на улице. Дело в том, что нам запретили делать костер. Однажды вечером... А чем, говорит, не костер? Однажды вечером мы сидели на улице, жарили сосиски, хот-доги, делали маршмеллоу. Подходит к нам наша офисница с нашего района и говорит, а вы знаете, что костры и открытые вообще огни нельзя зажигать? Кстати, это для тех, кто хочет покупать Mobile Home. Ни в коем случае нельзя пользоваться Fire Pit. Это вот кто не знает, что это такое, можете посмотреть. Ну, я оставлю ссылку, как мы покупали этот Fire Pit, как мы объехали 6 магазинов в поисках этой кастрюли для дров. И да, купили мы, значит, этот Fire Pit, мы с таким наслаждением им пользовались, мы делали костер, мы жарили хот-доги, мы жарили маршмеллоу. И в итоге к нам пришла эта офисница и сказала, что в нашем парке, вообще в парках, в трейлер-парках, куда ты понес его? Я же снимаю. А, ты хочешь на стол поставить? Окей. И она сказала, что согласно нашего контракта ни в коем случае нельзя разжигать костры, открытые огни, дрова, ветки сжигать в трейлер-парках ни в коем случае нельзя. Ну, когда я пришла домой и проверила наш контракт, Тима, тебя видно, и Эвелину тоже видно. Угу. Проверили наш контракт, и оказывается, что действительно Fire Pit, ну что я эту коробку снимаю, вы хоть ее включите или что-то? Надо удлинитель. Удлинитель вот здесь в ящике. Она была права, действительно, этого ничего делать нельзя. Мы стали спрашивать, чем можно пользоваться тогда, потому что нам действительно очень понравилось вечерами сидеть возле этого костра, возле огня, укрывшись одеялами, семьей. Она сказала, что можно только зажигать угольки, которые, знаете, как для гриля. Есть такие угольки, которые не пропитаны ничем. Только все знают в России, что такое гриль. Угу. Это можно пользоваться только такими огонечками. Но, естественно, пламя от них никакого не будет, только тепло. Но мы хотели и тепло, и пламя. Поэтому мы купили вот такой. Да, ну-ка выключите свет, мы посмотрим сейчас. Сзади. А, я не с той стороны, подожди, я сейчас развернусь. Вот, ты развернешь. Сзади, смотри. Какая фишка. Тим, ты закрываешь, тебя не видно, из-за тебя не видно. Опа. Кто выключил? Тима. На дистанционном управлении. Но на пульте управления. Но это сзади, зачем вы сзади повернули? Это ж неинтересно. Сзади это разоблачение как работает. Ну-ка, Тима, включи, мы сейчас покажем, как оно работает. Тим, покажи, включи. Вот видели? На пульте включается. Гирлянда какая-то типа. Это интересно. А с обратной стороны? С обратной стороны вот. Получается вот так. К стеночке. Так к стеночке оно ставится. И вот, если сейчас полностью... Да, тепло пошло, очень сильное пошло тепло. Жара какая.
Ну, красиво. Красиво. На видео, конечно, не очень видно, как оно, как будто бы Он на потолке. На потолке как светомузыка. ага. Ну, вообще похоже, конечно, на дрова. Вот так оно смотрится как-то более искусственно на видео. А так, когда в реально смотришь, Тима, осторожно, то оно смотрится как дрова, как будто бы. Единственное, что мне не нравятся, вот эти красные огонечки. Тима, осторожно, не обожгись. Они как-то... Тима, очень жарко, выключи. Да, Но свет надо было только выключить. Свет. Тима. Не свет, а вот это вот. Так что вот так. Поэтому мы решили попробуем пользоваться этим. Я думаю, что будет жарко. Сейчас мы пойдем на улицу и мы попробуем, как оно будет работать. Да, Тима? Да. Да, Эвелина? Да. Да, папа? Да. Да. Но только единственный минус, что не со всех сторон она. Ну, мы вот так повернем к себе этой стороной и будем греться. Естественно, не со всех сторон. А если представь, вообще-то, по идее, им пользоваться-то в доме. А если со всех сторон будет жар идти, это же может загореться с той стороны, если пластик какой-то или тонкая стена, одежда какая-то. Мне кажется, может загореться, если со всех сторон будет идти жар. Да не загорится, тут такой... Ну, жарко, очень жарко. О, Тима он. Смотрите, как будто его языки пламени. В общем, сейчас пойдем испытывать на улицу. И тогда к нам уже точно никто не придерется, никакая офисница. Не скажет, что таким пользоваться нельзя. Я представляю, ее глаза прибежит, увидит огонь, подумает, что мы опять костер жгем, прибежит, а вот тут ничего нету опасного. А здесь сзади надо такой маленький костер настоящий Ага. разогреть. Замаскироваться. Приходит на крылья, вы что, вы себя плохо чувствуете? Он такой, так, с головой нормально. В общем, сидим мы сейчас на улице, Да, обогреваем улицу, типа. Ну, это, конечно, пародия на огонь. Дима, хорошо, говорит, колени не сожги. давайте шашлыки, ребята, делаем. В общем, не Сейчас знаю, мы наверное, мы шашлыки будем делаем. сдавать эту штуку. Это просто... Нет. Не, оно идет тепло от него. Ну, конечно, после настоящего костра это... Это сфотаться так вот можно. В доме, да, в доме очень тепло. А так сидеть возле него, то, особенно если, как мы планировали, зимой, там, О, вот это зимой нет. то это... Он, Зимой... бедный, замерзнет вперед нас. И просто это так для прикола мы решили вынести на улицу. Посмотреть, как оно на улице смотрится вообще вот так. Да никак оно не смотрится. Знаешь, сколько нам дизлайков за этот костер будет? А может лайков? Лайков. Оборжуся, наверное. Ну, Не, за такую цену, за 100... молчи. Ой. Лучше, я думаю, там небольшая, но газовый камин. И то эффективнее так вот. Ну. Тепло было бы так вот. Да. Но просто мы не знаем, можно ли пользоваться здесь газовым. Дело в том, что Спрашивать не будем. почему мы решили взять электрические, потому что, оказывается, в 9, по-моему, штатах, в 9 областях нашего штата запретили разжигать любого вида костры. Даже те, которые живут там в супердорогих домах, им тоже этого нельзя разжигать из-за того, что у нас не было долго дождей, несколько недель у нас не было дождей. Земля, трава, деревья, здания, все очень сухое. И поэтому она сказала, любая искорка может сделать воспламенение, и она говорит, здесь будет вообще Да. просто полное пожарище. Тем более, что в нашем парке дома располагаются очень близко друг от друга. И ну, мы бы могли, мы действительно, мы рисковали. Она говорит, Да. если бы приехала пожарная, если бы кто-то на вас вызвал пожарную, Раз рядом. вы бы получили большой штраф за это, потому что наложен бан, по-моему, с 26 сентября в нескольких областях нашего штата, что ни в коем случае нельзя разжигать открытые огни, ну типа как костер. Да. Гриль можно, потому что это не открытый огонь, там же угольки просто как бы тлеют, дымятся. Гриль можно, а вот fire pit, такие Все как... равно, что интересно, когда вот разжигаешь гриль, угольный тем более, то все равно вот идет огонь. Если ветреная погода, то бывает так, что ну, это самое, что сильно. Ну, хотя искры никаких искр там нет. Ну да. Все закрытый, то есть закрытый огонь. А если открытый огонь, то это плохо.
что искры разлетаются. Можно, конечно, попробовать его для эксперимента. Поставить гриль и, как ты говорил, что есть уголечки, которые без пропитки, без всякого запаха. Можно есть. попробовать их. Ну а сидеть возле вот этого, даже не знаю, как его назвать. Ну чё, декоративный камин. Ну, внутри нормально, внутри красиво оно, а на улице оно, конечно, вообще никак не смотрится. Вот так даже если, вот, к примеру, если в такой вот подразмер шкаф поставить, то будет, получится камин. Ну, у нас есть камин, что мы? Ну Нам да. не надо второй камин. У нас не настолько большой дом, чтобы У нас обогревать первый и второй этаж. стандартный у нас камин, и нормально. А это под Ну. камин, чтобы... Мы Это уже если вокруг, например, сделать... показывали уже, тут обратная сторона, вот лампочки крутятся. Это если, например, как вокруг обложить камнями, кирпичами, такой сделать декоративный камин в доме, и такое все, то, что ты руками показываешь, тебя все равно не видно, Все равно. то, конечно, оно бы смотрелось бы красиво. Вокруг бы все отблескивало вот А так. так чего-то нету, какой-то вообще Не как будто впечатляет. недоделанный какой-то. Не впечатляет. Ну что скажете, сдаем? Поставим новую игрушку купим. А что? Будем пробовать. Главное, чтобы вовремя доставляли. И и по нам. нужному адресу. По нужному адресу. Водителя сменить надо. Ну. Так что вот такие наши дела. Запретили нам костер, запретили нам огонь. Мы надеялись, что нам это принесет какое-то расслабление, но похоже, что оно сделало только хуже. Потому что мы сидим недовольны, честно. Ну, Ты так закрываешь. Тебя не видно, но ты закрываешь. Если сильно близко, Не, оно чувствуется, чуть-чуть тепло то немножко тепло чувствуется. будет. Да. А в мороз, то нет. То это просто он, я тебе говорю, быстрее замерзнет, чем он успеет нагреться. Тем более, как снег, если будет падать, то это Мгм. нежелательно, потому что... Что, Тима, тебе нравится, нет? Тиме нравится, говорит. Нравится тебе? Ну, что он You лежит. like Да. it? Да? Да, Тиме нравится. говорит, ему. нравится. Ну, Что-то такое газовое можно придумать, что не открытый огонь, а вот так вот камешки нагревает, накаляет, такие стекляшечки вот есть. И немножко язычки пламени так вот они пробиваются, да? пробиваются, да. Ну, просто что газ очень дорогой. Не, если вот такой вот примерно вот такого размера, вот такого, Ну, то газ не сильно много берет. Он можно там часов 10 без передышку вот так вот, ну, всю ночь, как говорится, сидеть. мгм. Ну, никто не будет. А так вот, если по часику хотя бы посидеть, то ничего такого расхода не будет сильного. В общем, вот так. Пишите свое мнение. Пишите комментарии, что вы по этому поводу думаете. Может быть, кто-то даст какие-то советы, что можно придумать, чтобы не было как бы открытого огня, и в то же время, чтобы был, ну, такое натуральное тепло, чтобы можно было действительно сидеть и было тепло. Не вот это издевательство над умами. Не то, что издевательство, декоративный просто. Ну, на улице это беспонтовая вещь, как говорится. Ну. Вот. Абсолютно не для улицы. И через камеру он вообще не так смотрится. Так оно лучше смотрится, если Мгм. не через камеру. Вот здесь как будто накаляется этот металл. Как будто тухнут и гаснут эти огонечки. Металл как будто Ой, как раскаленный. называют? аж Не прям. огонечки, а дрова. Красивая штука, конечно. Если первый раз, когда я увидел вот такое вот, то интересно было, аж прикасаться, прям жутковато было. Мгм. Вот. Классная вещь. А так всяких цацок насмотрелись. Игрушек. Да, игрушек насмотрелись. Так что такая простая вещь, кажется, просто. Ну, Простая, но стоит непросто. А мне кажется, она не стоит этих денег. да, я думаю, тоже. Она не стоит этих денег. Ладненько, всем пока. До новых встреч.